Всем здорово, это Адам. Подожди, нет, давай переснимем. Me, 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 sexy me. Me, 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 me. Да. Всем здорово, с вами Адам, и сегодня у нас новая рубрика «Очумелые ручки». Ну, точнее, уже один выпуск вышел, но это второй выпуск, так сказать. И в этом выпуске я вам покажу, как делать вот такой костер. Вот такой костер. Чтобы ноги сгорели. И вот такой костер. Да. Итак, как же он делается? Он делается из палок. Вот, нажимаем крафтинг. И для этого нам ничего прокачивать не нужно. Значит так, вот, нажимаем крафтинг. Берем стик. Берем стоун. А где стоун у меня? Оу, он у меня кончился. У тебя случайно стоун не найдется? Нет? Ну, я тогда пойду сгоняю, окей? Ладно. Значит так, все, я накопал камешка. Значит, для того, чтобы нам сделать... Как его? Блин, что мы делаем вообще? Чтобы сделать костер, нам нужны палки и рог. Если... Стоп, нет, не рог, а стоун. Если у вас рог, то вы просто ложите его в крафтовый стол и переделываете его в этот стоун. Значит, ложите сюда, сюда. Можно менять вообще местами, и так что это не суть важно, можно даже вот так сделать. Вот, и получается у нас вот такой вот fire, точнее огонь. Вот, костер. Я его поставлю сюда и зажгу, чтобы зомби до него не докопались. Так вот. Все. Спасибо за просмотр. Это, наверное, было слишком громко. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока. Мне кажется, у меня такой же бронежилет, нет?